Нюшенька, красотушенька, в осеннем натюрморте. Рябинку девчонкам принесла. Много у нас рябины растет рядом с домом. Весь парк в рябине. Такая она красивая, грозди пышные-пышные. Кусочек нам природы домой, да, Нюшенька? Симбулька одну рябинку оторвала и гоняла ее в футбол. Нюша моя, Нюшенька моя, черноносичка, блестюша моя. Осенняя Нюша. У Нюшеньки окрас прям подходящий к сезону года, мне кажется. Ну что? Что? Симбулька прям под цвет корзины и под цвет балкона. Ну давай, давай, бери ягодку. Кошки любят именно вот маленькие такие, я заметила, горошки по размеру шарики. Им интереснее как-то их гонять, малышки. Оп-оп-оп-оп-оп. Симба. Что? Симбулька. Говорулька. Она постоянно разговаривает, вот просто постоянно, весь день. Ей слово, она тебе слово. А если давно не видела, так вообще начинает болтать. Не заткнешь ее. Симбишка. Ты же старший, меня не поддерживает в коммуникациях моих, да? Приходится с человеком общаться. Нюшка, красотушка, полосатик. Бурундучок, полосатик, Нюшенька моя. Старшим неинтересно уже горошки всякие гонять, они в такие игры не играют. Они только наблюдают. Для них развлечение наблюдать за маленькой. Чего она творит?